Идем, пограничный пост, меня слышно? Прием, это КВ-44. Я от советской границы. Нужна помощь. Код доступа 150618. Этот код могут знать лишь я. Код правильный. Отправил вам свои Товарищ генерал, Восточный пограничный штат. Говорят, срочно. КВ-44? Но это абсолютно невозможно. КВ, езжай! Не останавливайся! Не зря же ты проделал такой путь!